Праздники единения и дружбы, праздники взаимной любви и согласия, праздники тепла и весны на третьем ежегодном международном проекте «Майский пикник». Единая страна, единая семья. Поаплодируем друг другу. Весна пора пробуждения начала новой жизни на Земле, которая всегда сопровождается яркими солнечными лучами, пробуждением природы от зимнего сна, прилетом птиц из теплых стран. Поэтому истом на майские праздники отличаются 142 странах мира. От Скандинавии, Великобритании, Греции и Испании, Италии, Германии, Швейцарии. В каждой стране она имеет свое название, но в основе любого празднования всегда ключевым является слово «Весна, мир, единство» и взаимопонимание Популяризируя традиции празднования майских праздников разными народами мира в Днепропетровске, вот уже третий год подряд с успехом проходит проект «Майский пикник. Единая страна. Единая семья», который объединил многообразие культур, традиций, превратился в интереснейший массовый праздник на природе. Поаплодируем празднику! Ну а какой же праздник на щедрой гостеприимной Дипропетровщине Украине обходится беспочетные гостей. Я хотел бы сейчас пригласить на сцену исполняющего обязанности городского головы Днепропетровска Михаила Александровича Лысенко. Представить наших гостей, которые мы тоже аплодируем. Генеральный консул Грузии в городе Ноярске и Ракриадвадзе. Генеральный консул Германии в Украине Уорган Мессингер. Советник председателя Крымско-татарского меджулиста Эльвин Кадыров. Почетный голос у Бразилии в Небыковской, Городской, и областях Олег Василенко. Одним словом, друзья мои, аплодируем нашим гостям и я с удовольствием предоставляю слово для поздравления исполняющему обязанности городского головы Небромедровска Михаила Александровича Лысенко. Добрый день, уважаемые гости. Ну, я думаю, сегодняшний праздник это хорошая, добрая традиция, которая действительно проводится у нас уже третий год подряд. Я говорил об этом уже всем присутствующим и делаю акцент на том, что я считаю, что город Днепропетровск – это один из наиболее толерантных и дружественных городов на территории всей Украины. У нас никогда в городе Днепропетровске не возникало и не возникнут никакие конфликты. Мы живем большой доброй семьей. Мы принимаем под крыло и мы живем вместе со всеми национальностями, с людьми разного вероисповедания, разных конфессий. Город Днепропетровск достаточно лояльный и достаточно дружественный по отношению ко всем. Мы в городе Днепропетровске живем очень большой семьей. Сегодняшний праздник тому непосредственное подтверждение. Вы видите, в какой доброй и хорошей атмосфере проходит сегодняшнее торжество. То есть я его торжеством, поэтому действительно так. Видите, какое количество людей сегодня его посетило и в какой атмосфере это все происходит. Я уверен, городская власть на будущее будет делать акцент на подобные праздники, и их число будет увеличиваться. Спасибо. Слово для приветствия я предоставляю генеральному консулу Грузии Ираклию Адвадзе. Дорогие друзья, приветствую вас с праздником. Я рад, что сегодня присутствую э, здесь. В май – это пора жизни, время праздников. И, конечно же, сегодняшний праздник э, показывает нам как толерантен Днепропетровск сегодня мы были в павильонах разных национальных общин это очень приятно что люди которые проживают понимают важность единения народа украины и вносят свою лепту свою национальную лепту национальный колорит и это конечно же способствует единению и uh, развитию будущего Украины. Спасибо вам за внимание, еще раз с праздником и uh, благодарю, uh, конечно, за городскую голову, городские власти. Uh организаторов сегодняшнего мероприятия. Третий год, как было отмечено, происходит вот это вот, проводится это мероприятие. И я надеюсь, еще много-много лет мы будем отмечать майский пикник и единая страна, единая семья. Спасибо вам.